Приветик, ребята! Покажете секрет, что сегодня будет? Ребят, смотрите. Оделись. Это самый лучший выпуск на моем канале, потому что я обожаю самолет. Первый самолетик мы начнем с Почты России. Такой мини-самолетик помещается на моей руке. Мы его купили на Почте России. Это Boeing 747. Очень хорошо сделан. И мне он очень нравится, конечно же. Мне все самолеты, которые вот тут вот нравятся. Начнем, думаю, рассматривать мой небольшой такой джет. Это самолет считается одним из самых лучших в мире. Мы его купили в Дубай-моле в Дубае. Красивенький такой самолетик, ничего у него не поломано. Чистый такой самолетик. Крутой. Следующее у нас Аэромонголия. Это у меня такой пропеллерный самолет. Куплен был тоже в Дубай-моле в Дубае. Следующий у нас Boeing 747-400. Мой самый старый и мудрый. Он был куплен в аэропорту Шереметьево 2019 года. Он был моим самым первым самолетиком. Красивый-то самолетик. Ладно, поехали дальше. Следующий у нас будет Bangkok Air. Он был куплен в Дубай-моле 2021 года в Дубае. Красочный, очень яркий самолетик. Все у него на месте, вся краска у него все на месте. И это Boeing 737, тоже как и наша Почта России. Следующий у нас KLM. KLM, он был куплен в аэропорту Шереметьево 2020 года. Он довольно старый, он пережил уже поездку одну в Египет, когда на него обрушилась целая горстка моего пюре, когда оно случайно порвалось в моем портфельчике. Ну, он это пережил. Хотя уже еще немножко осталось. Еще в турбинах. Но еще летает. Моя Air Arabia. Boeing А320. Это Airbus 320. Он у меня самый большой. Он у меня вот так вот на руке висит. Он очень тяжелый, реально. Потяжелее, чем то, что передо мной стоит. Очень красивый, был куплен 2022 года в Дубай-моле. Следующий у нас Airbus Beluga. Красивый самолет, который я выпрашивала. Сколько? Целую неделю, да? 5 дней. Короче, 5 дней я его выпрашивала. Мне его купили. Красивенький большой Airbus. Он был куплен 2022 года на Амазоне. Завершающий гигант этой программы Emirates. Он просто... Это моя рука просто. Вот так вот. Он был самым первым самолетом в Дубае купленным. Потому что я уговорила родаков моих, что купи мне вот этого гиганта. Ребенок должен быть рад. Все. Всем пока. Пока-пока. Да какой пока-пока? Ладно, давайте этот самолет откроем. Это Delta Boeing 747. А про пока-пока будет еще не скоро. Мне он реально понравился, потому что
Прям красивенький. Делта этот. Посмотрите. Старый 747. И на новый 747. По-моему, разница есть. Мне нравится, короче, уже так, что будет у меня выполнять рейсы. Все, что сейчас будет, вы обалдеете. Делта ничего не открывается, ничего не двигается. Смотрите, ребята. Concorde British Airways. Покажу его особенности. Давайте посмотрим на нижней стороне. К движкам все доделано идеально. Так. И еще у них есть вот тут вот мини-колесо, потому что когда они сажаются, они не могут вот так вот бомбить своим хвостом взлетную. У них поддерживает вот это вот маленькое колесо, их хвост. Конкорд это считается самый быстрый самолет в мире. При посадке смотрите, что у него происходит. У него нос открывается. А когда он уже тормозит прям вот так вот, у него еще когда-то выпускались парашюты. А когда он уже прям тормозится, у него закрывается нос. Он выезжает в зону ожидания пассажиров, где будет через эту дверку будут заходить пассажиры. И это еще не все. И вчера мне купили вот этот вот самолет. Ну и это тоже. И это теперь мой самый любимый самолет. Посмотрите. Вот наблюдайте за его носом. Короче, ребят, вот это вот вы ожидали. Я думаю, нет. Еще посмотрите. Шасси. Тут 32 шины. Посмотрите, где у них еще запасные двери. И вот у них где выход главный. У них еще 3 движка, но у них нету хвостовой части. Вот посмотрите на Делта, у него есть хвост, а у него нету здесь хвоста, потому что у него вот эти вот штуки находятся на крыльях. И это считается самый большой самолет в мире, грузовой самолет в мире. Так, ребята, по-моему, это все. Нужно задуматься. Не помню, по-моему, у меня еще был какой-то КЛМ. Точно! У меня же еще есть КЛМ. Идемте искать наш КЛМ. Только где он может быть? О! В подстирочной может быть. Пойдемте в первую комнату. Это постирочная, где у нас стирается белье. Сейчас посмотрим, что это. Ничего не понимаю. Конечно, какое солнце. А что там внутри, я не знаю. Ладно, ребят, пошли вот сюда. Тут места не хватит, где я сидела. Вот пакетик. Настал торжественный момент. Ой! Большой. Увидеть. Вау! Просто на него посмотрите, на этого красавца. Боинг 747 красавец. Итак, ребята, на сегодня наше видео подходит к концу. Все ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока. Пока-пока.